Тебе, мой Бог, мое моление, дерзая вздохом, произнес. Излить всю боль и все томление. Одно лишь только утешение в молитве этой ты и есть. И в счастье пред тобой склониться, всем естеством желаю скрыться от всех ненастий и забот, и горько плакать, и молиться о беспощадности, ну, скот. Ты знаешь сердце мое, Боже, что для меня всего дороже всех благ, сокровищ, наслаждений. Одно короткое мгновение побыть наедине с тобой. И с этим ничего в сравнении не может быть. Одной мольбой тебе об этом я взываю. И горько плачу, вспоминая ненастных прежних дней печать. И как не плакать, не стонать, свободный раб. Моя свобода могилы мрак. И на земле я сын плененного народа, в чем боль привычкой стала мне, в чем стал привычен горький жребий, и что осколки детских лет остались, словно нежный свет зари, не вспыхнувший на небе. Но лишь одно мне не понять: зачем кому-то отбирать, топтать и рвать мою отраду, мою последнюю усладу, когда в молитве к небесам, к тебе лечу? Я не отдам! Я не отдам под власть закона красу молитвенного стона. И на попрание ногам свое единственное счастье, могуществу жестокой власти не допущу и не продам. Я волен в духе, пусть не в теле, но тленным только прах царит. Ты будь судьей в этом деле, тебе мой дух принадлежит. Тебе мечта и утешение, эти краткие мгновения, что в жизни лучше может быть, когда, склонив свои колени, душою жаждущей общения, вновь обретаю силу жить. Тебе, мой Бог, тебе всю душу и тайны горечь отворю. Приди, я сердцем жажду слушать и ощущать любовь твою. Возможно, не было молитва такой, как в этот древний час, но силой времени не скрыто то, что кричит порой и в нас. Кто мог душе твоей усталой, душе измученной, без сил сказать о том, как много дала судьба твоя, вот до нее. Ты мог ценить тем незаметным, тем незавидным и простым, простым общением с Богом. В этом ты мог дышать буквально им. Ты мог, что многие не могут, что очень многим невдомек, то, как душа приходит к Богу и как душе приходит Бог. Но ты не знал тогда в терзании среди зверей во рву о том, что через заслон веков потом посмотрит чистым пониманием святая церковь, и в страдании пойдет за Богом с ним путем. И в лицах слабых, неспособных, но внутренне тебе подобных, она сумеет сохранить все, что нам дано в утешение, в поддержку, слово наставления, все, что дает нам силу жить. А царь, чего он горько стонет? Уже ли ему дано страдать? Уже ли вправду сон отгонит великой совести печать? Тебе ли грозному владыке рыдать, как малому дитю? Тебе ли, чей скипетр великий под властью держит всю страну, тебе ли стонать, как раб под гнетом, чья незавидная судьба так малоценна и черна, но в чем-то мрачном и далеком с собой так схожа на тебя? Теперь ли ты постиг, стеная, безжалостную правды суть? Теперь ли ты познал, рыдая, что капли гордости чуть-чуть, вкусить совсем немного надо для славы тленной, и затем она, имея силу яда, убьет в душе любовно тем, чем дорожить, как жизнью нужно, и что нам жизнь несет с собой то, что зовем мы просто дружбой, что так не ценится порой. Хотя не нам судить об этом, чего в душе греха таить, мы все виновны, и при этом не даст нам правду совесть скрыть. Но ты взгляни, там над востоком алеет небо, посмотри,
А друг, твой друг во рву глубоком, возможно, жив еще. Беги, беги, надежда упования тебя пусть снова оживит. Пусть вспомнит с радостью сознание, что Бог прибежище ищет. Вот ров уже перед глазами, довольно горестно вздыхать. И не стесняйся закричать, нет в том стыда кричать слезами. Нет в том позора и греха, и душу изливай устами. Во тьму безжалостную рва, где ты, который любишь Бога? Ответь, смог ли спасти тебя тот, кому верен был во многом? Кому служил, кого любя ценил превыше жизни тленной? Превыше радости мгновенной, не побоявшись умереть, спас ли тебя твой Бог? Ответь! Я, отступая здесь, замечу, что очень трудно описать простой рифмой силу встречи. Мне легче смыслом передать, возможно, пусть и недословно. Но слишком силен этот миг, насколько сладостно, огромно схватило время этот стих. Но я бессилен, я признаюсь, возможно, я бы так не смог. Но в крике этом содрогаюсь, я жив! И жив Господь мой Бог! Ответьте мне, кто правду любит, и тот, кто в истине живет. Уже ли Бог своих забудет? Уже ли своих оставит тот, в ком счастье, мир, любовь, свобода? И кто готов в огонь и в воду идти? Но с теми лишь идет, кто служит не себе в угоду. Пусть это слово подтвердит и тот, кто горе муку знает. Пусть эта истина пылает и изнемогших обновит. А дней прошедших быль живая, на миг открывший тайны тень, зовет, зовет, не уставая встречать грядущий новый день. Что он несет нам, мы не знаем, учась же временем ценить, мы чаще Господу взываем и получаем силу жить.